Друзья, проводим небольшой эксперимент, можно ли спалить квартиру за 40 минут. Эксперимент заключается в следующем, что так как у меня имеется такой биокамин, и для того, чтобы тепло в случае там экстремальных ситуаций, отключения электричества, воды и всего остального, можно было воспользоваться или как-то под действием температуры подогреть воду для того, чтобы помыться, умыться, почистить зубы, побриться и так далее. То есть, либо просто немножко как бы утеплить помещение, в котором находишься с помощью вот такого живого огня, да, то я решил провести вот такой небольшой эксперимент. Поставил противень, в противень налил немножечко воды, для вида поставлю какую-нибудь кастрюлю, налью тоже туда водички, и по изменению температуры вот на этом приборе мы будем с вами наблюдать, можно ли подогреть воду в домашних условиях с помощью биокамина в случае выживания в ядерной зиме. Что я хочу проверить, будут ли греться стенки вот эти камина. Я специально сюда подложил железочку, для того, чтобы противень, если его положить непосредственно сюда, то теплого воздуха будет сильно нагревать вот эти стенки, есть возможность нагреть. Вот это у нас сделано из деревяшки, и поэтому есть возможность, что вся эта конструкция загорится. Для того, чтобы себя обезопасить, я делаю так, чтобы теплый воздух поднимался сюда, и была у него небольшая возможность уходить сюда, но одновременно он же и греет противень. Весь общий воздух, вода уже и противень нагревает, соответственно, вот эту кастрюленьку, и в этой кастрюленьке находится вода для того, чтобы можно было помыться. Посмотрим, температура 31 градус с половиной, будем следить за изменениями. Ну а так щупал, вода уже тепленькая, тут пока холодненькая. Тенденции, что нагревается суперстекло, нету возможности как бы пожаротушения нет. Для безопасности у меня находится тут вода для того, чтобы потушить все это дело, а для безопасного горения у меня включена вытяжная вентиляция. Приточка тоже есть. Наблюдаем за приборами. Температура с 20 градусов уже, я смотрю, поднялась до 36,3. Ну, это уже хороший показатель. 36 это уже температура, можно сказать, тела. Поэтому вода будет казаться тепленькой. Мне кажется, реально вода поднимется градусов, наверное, до 50, если он спирта хватит. Но 37, извините, это уже хорошо.
Прошло 30 минут, дорогие друзья. Температура 40 градусов. Отлично. Вода тепленькая. Здесь вода тепленькая, прям горяченькая. Газ. Спирт практически закончился. Я туда его наливал, он, возможно, чаще испарился. То есть я сжигал где-то, наверное, сейчас сжег, думаю, 100 грамм. Хотя научные эксперименты необходимо произвести. Ну все, как я вижу, окончательно все погасло. На этом считаю эксперимент удачно завершенным. 100 грамм спирта нам хватает подогреть там литр воды. Ну, конечно, не до кипятка, но до температуры той, которой можно помыться. При этом мы будем считать, что соблюдали технику безопасности. Стекло довольно вот в нижней части холодное и не влияет на пожаробезопасность. То есть все довольно пожаробезопасно. Когда я опускал его непосредственно на стекло, воздух горячий упирался в стекло, стекло нагревалось, и тут было довольно горячо. На этом эксперимент свой, друзья мои, заканчиваем. Не забываем ставить лайки, подписываемся на канал, звоним в колокольчик. С вами был Дмитрий Нечаев. До скорых встреч. До свидания.